Зимний ветер свистел на откосах. Мы лежали в цепи огневой. С нами был комсомолец матросов, друг, товарищ, боец рядовой. Командир наш испытанный бледен. Неужели мы здесь не пройдем? Вражий дот на дороге к победе косит русские цепи огнем. Не подняться в огонь пулемета, но матросов рванулся вперед, прямо к черному вражьему доту. Друг, товарищ, бесстрашно ползет. Вражьи пули свистят на откосах, лютой злобы герои полны. Но внезапно, не дрогнув матросов, поднялся у бетонной стены и рванулся в атаку за другом. В этот миг услыхали друзья, что свинцовая кончилась вьюга, огневая замок растуя. Это трепетом сердце живого на наш матросов закрыл пулемет. Никогда своего рядового не забудет советский народ.